Всем привет! Сегодня у нас очередное видео в серии Dylan XL 650. И сегодня мы будем устанавливать crimping die. То есть вот у нас эта матрица от фирмы Dylan. Как вы видите, 9 мм crimp die. И она сделана очень похоже на sitting die. То же самое. Матрица разбирается. В данном случае на две, как говорится, детальки. Внешне это сама матрица, которая вкручивается. И внутренняя, тоже полая внутри, которая и производит функцию кримпинга. Сейчас мы возьмем ее и будем настраивать на прессе. Итак, мы вынем этот пин с последнего посадочного станции, с пятой. Вставим туда уже нашу картридж, то есть патрон, в котором мы посадили пулю в прошлый раз. Мы ее вставляем сюда. Теперь берем нашу матрицу, вкручиваем. Начинаем ее вкручивать примерно, чтобы она начала появляться вот с нижней части нашего тулхеда. Вот она начала появляться. Теперь мы берем, поднимаем наш shell plate вместе с патроном до конца и продолжаем вкручивать матрицу, пока мы не почувствуем ее. Что она достала до нашего патрона. Вот я чувствую, что она прикоснулась к патрону. Так. Теперь мы опускаем картридж вниз. И мы ее докручиваем чуть-чуть вниз, буквально на 1/8 поворота. Где-то так. И поднимаем опять до конца. Смотрим на результат. Ну, практически я не вижу разницы. Поэтому мы еще 1/8. То есть мы повернули пока что сейчас на четверть оборота. Slightly. Давай попробуем еще на одной, чтобы убедиться. Можно еще чуть-чуть, потому что вот здесь еще есть, присутствует белым. То есть еще 1/8 где-то поворота. Да, еще надо чуть-чуть. То есть еще немножко поворачиваем.
Я думаю, еще буквально чуть-чуть. Вот это отлично. Я думаю, отлично. Сейчас мы проверим на нашем гейдже. Да. Поэтому мы берем, поднимаем в последний раз. Видите, когда она поднята, мы не можем провернуть. И поэтому мы теперь берем и уже затягиваем наш ринг. Мне нужно вынуть пин, чтобы он не мешал, чтобы я мог спокойно затянуть это дело. Все. Опускаем. И вот у нас настроены полностью все наши 4 дайс. Да, отлично. Вот это тоже еще раз повторим. Да, отлично. Ну вот и все. Теперь нам надо будет осталось только сделать уже насыпку пороха и матрицу, которая будет проверять эту насыпку. Увидимся в следующих видео.